Объем рынка поддельных медикаментов в России составляет до 20 миллиардов рублей в год. Такие данные приводит Росздравнадзор. Специалисты уверены, контролирующие органы просто не в состоянии регулярно проверять предприятия, продающие медицинские препараты. Что делать покупателю, если он обнаружил недоброкачественные медикаменты? Ответ на этот вопрос в репортаже из Мирного. Вилия Юсупова в аптеку приходит часто. Льгот у нее нет, и препараты она покупает за свой счет. Нужные таблетки есть в каждой аптеке, но только их стоимость существенно отличается. В разных аптеках можно по-разному найти. Если пройтись, можно и подешевле, но это надо время. Цена препарата складывается из 3 основных показателей. Изначально ее устанавливают производители, затем добавляется цена закупщика и, наконец, розничная надбавка. На жизненно важные медикаменты цена фиксируется. На остальные медикаменты и на биологически активные добавки аптека делает наценку сама. Аптека делает наценку в пределах 45%. Аптека у нас находится на рынке в Мирном 20 лет. Значит, мы систему скидок используем. Скидки для пенсионеров. Скидка профсоюзная у нас есть и скидка город скидок. Цены на препараты – это один вопрос, отдельный по качеству. Некачественные – это те медикаменты, состав которых не на 100% соответствует стандарту. Особого вреда они здоровью не принесут, но и не вылечат. Что же делать, если вы обнаружили некачественный препарат? Обратиться в Росздравнадзор, советуют эксперты. Но представителей этой структуры в Мирном нет. Жалобу придется отправлять в Якутск. Обращаться по телефону 42 50 41, и по этому же телефону можно подавать и письменные обращения, и можно через наш сайт тоже письменно могут обращаться. Нагрянуть с проверкой в аптеку можно только в одном случае, если доказана угроза жизни человека. Добиться этого удается редко. За продажу таких средств предусмотрена отдельная норма, административная мера, которую рассматривают органы Федеральной службы в сфере здравоохранения. В Мирнинском районе более 20 юридических лиц и индивидуальных предпринимателей реализуют медпрепараты. Плановые проверки в точках продаж фальсифицированных и недоброкачественных лекарств не выявили. Нет и зарегистрированных обращений граждан с подобными жалобами. Но вероятность того, что на прилавках окажутся в лучшем случае безвредные, а в худшем смертельно опасные таблетки, все-таки есть. Августа Степанова, Алексей Меркулин, телеканал «Алмазный край».